Турист мятежный, одинокий, что ищешь ты в стране далекой? Волны крутой, горы высокой, рагу, фалафель, фрикасе? Зачем тебе, капризный падли, не угодил красавец Адлер? Тебе, предателю, не рад ли гостеприимный Туапсе? Лечебной грязью славен Саки, в Ростове раки и люляки. Каких еще тебе собаки не достает красоты блюд? Электросон, нарзан и клизма. Вот три столпа внутри туризма. Не время для волюнтаризма. Не плюй на родину, верблюд. Но мало тебе грязи в Саке. Достали раки и люляки. Ты обрати свой взор на Тулу. Ты в Тулу съезди, не робей. Уж оружейная столица тебе заставит веселиться. А славный губернатор Дюбин покажет, как играть в хоккей. Забыл на Ибицу летая, турбазы горного Алтая. Напрасно доллары метая, судьбу пытая в казино. Там хорошо, а дома скука. Ни ананасов, ни бамбука. Ежу, понятно, тварь ты, сука, а также слабое звено. Не впрок тебе никчемной дряни красоты матушки Туба, Кубани. И сатисфекшн на баяне, и куст ракиты над рекой. Анапа, пляж, ломоть арбуза, и беляши, и кукуруза. В какой стране Евросоюза схлебнешь экзотики такой? Сдавай, мудак, мне сказали, билет до Ниццы. Закрой ты русские границы. На пирамиды и гробницы забей на года полтора. На перелеты мораторий. Одна дорога в санаторий. У нас немало территорий, а здравниц просто до хрена. Тебе ж на радость чепушила, страна летать не разрешила. Достань уже из жопы шила. У нас граница на замке. Саратов, Пенза, Ярославль клюет подлещик и головы. Гораздо лучше, чем журавль, синица сраная в руке. Яичко в луже майонеза и чудо электрофореза. А вместо кьянти шахтреза плодово-ягодная вещь. Россия сделана с любовью. И явью удивит, и новью. Раскрой объятия Подмосковью. Твои навек комар и клещ.